Я сегодня буду рассказывать вам о самых, на мой взгляд, часто задаваемых вопросах в пластической хирургии. Я сделала домашнее задание, подготовила для вас небольшую презентацию, чтобы было поинтереснее, нежели чем просто смотреть на мое лицо. Спасибо вам за комплименты в любом случае. Но проблема в том, что, о чем я не подумала, о том, что я, пока это все дело буду презентовать, я вас совершенно не вижу. Соответственно, я прошу о внутренней культуре каждого из присоединившихся и постарайтесь, пока я не могу контролировать ваши сообщения и вопросы, быть максимально вежливыми друг с другом и со мной. Итак, мы начинаем нашу лекцию и начну с небольшой самопрезентации. Расскажу немного о себе. Я уже около 10 лет занимаюсь пластической хирургией. Мое наиболее любимое направление – это мамопластика, все об этом знают. Тем не менее, также я очень люблю помогать новым мамам, пациентам после рождения ребенка, жалующимся на комплексные изменения в фигуре, соответственно, самоощущений. И это направление называется Mommy Makeover. То есть это самые популярные операции, которые я провожу на сегодняшний день, самые частые встречающиеся у меня. Самая главная моя профессиональная философия – это индивидуальный подход к каждому моему пациенту. Я абсолютно убеждена, что нет одинакового случая, нет совершенно похожих, идентичных ситуаций. Каждому пациенту нужен индивидуальный подход, который мы находим вместе. И самая моя главная задача – это моего пациента дать ему как можно больше реалистичной, правдивой информации, которой я располагаю на сегодняшний день, и научной, и из моего опыта, чтобы мы вместе с пациентом могли прийти к самому благоприятному для него решению вместе. Ну а теперь я перейду к самой интересной части нашей лекции. Это ваши вопросы. Какая концепция? Если вы присоединились не впервые, готовились так же, как и я, задавали мне вопросы, то есть что я попросила? Я попросила всех, кого интересует такой формат, заранее и на рабочую, на личную страницу, желательно на рабочую, прислать мне как можно больше вопросов, которые вас интересуют относительно пластической хирургии. Ну а я постараюсь вам ответить. И в процессе подготовки я осознала, что ответить на все вопросы абсолютно невозможно, осветить все нормально тоже нереалистично. Мы бы с вами засели на целый день сегодня, поэтому я приняла решение сделать наши выпуски многосерийными. Поэтому сегодня мы осветим только несколько вопросов. Я на секунду подойду к камере, мне просто интересно, насколько вы видите презентацию. Сейчас, секундочку, прервемся, и чтобы уже не прерываться. Дорогие друзья, отпишитесь, пожалуйста, читабельна ли презентация. То есть, чтобы я понимала, надо ли мне все проговаривать, что написано на слайдах, или я могу их просто на свое усмотрение комментировать. Все отлично видно. Благодарю. Хорошо, спасибо большое. Я возвращаюсь в экран. Хочу отметить какое-то удовольствие. Одеться нормально. Надеть костюм. Мой супруг тоже недавно проводил видеоконференцию, докладывал что-то очень интересное на свою тематику, и мы тоже очень радовались, отмечать. Ну ладно, перейдем к делу. Итак, прежде чем мы будем обсуждать какие-либо вопросы, такую небольшую презентацию устную я всегда провожу своим пациентам. Мне очень важно, чтобы вы понимали немного о самой операции. Только тогда я смогу вам объяснять дальше какие-либо более сложные вопросы. Итак, краткий курс пластического хирурга. За несколько минут мы с вами освоим довольно серьезный материал. Итак, вашему вниманию, как выглядит наша прекрасная грудь в разрезе. То есть для меня это максимально красивая, прекрасная картина, но я понимаю, что для вас, возможно, это выглядит немного пугающе. Тем не менее, это безумно интересно, позвольте, я вас немного сориентирую. Что мы видим? Да? То есть вот это у нас сосок, да? В сосок открывается проток самой главной молочной железы, который потом по типу дерева разветвляется и распределяется по всей молочной железе. Соответственно, это молочная железа. Здесь у нас мышца, большая грудная мышца, малая грудная мышца. И, соответственно, нам будет более понятно, куда мы устанавливаем имплант, потому что есть несколько методик.
Давайте перейдем. Забыла упомянуть ребра, это несправедливо. Ну что ж, теперь к, соответственно, способам установки имплантов. Да, их есть, как правило, два основных. Это под железу. К сожалению, такой метод мы можем использовать, позволить себе использовать довольно-таки редко, потому что пациенты, которые к нам обычно приходят, они обладают недостаточным количеством молочной железы, и молочная железа недостаточно плотная для того, чтобы имплант полноценно прикрыть. Соответственно, самый частый способ – это установка под мышцу, наш второй представитель. И, соответственно, есть такая методика dual plane. То есть некоторые пациенты, которые проводят очень большое исследование перед выполнением операции, перед походом к пластическому хирургу, иногда они знают, чем меня удивляют. Что такое dual plane? Это все очень просто на самом деле, только название красивое. Имплант устанавливается в двух плоскостях. То есть часть мышцы разрушается, нижняя, да, здесь схематично изображено, то есть вот эта часть мышцы отсекается. И, соответственно, нижняя половина импланта находится, половина это условно, конечно, это на усмотрение хирурга в каждом конкретном случае. Соответственно, нижняя половина импланта находится под железой, подкожно, а верхняя находится под мышцей. Вот примерно как это все можно классифицировать. Здесь очень о многом можно рассказать, я попозже постараюсь этого коснуться. Соответственно, как это все было условно весьма, как это все выглядит в жизни. То есть вот эта картинка нам позволяет понять, как имплант выглядит послойно. То есть давайте посмотрим. На самом деле, даже если представить, видите, здесь немного отсечена мышца визуально, на самом деле, даже если представить, что мы поставили имплант полностью под мышцу, такого не бывает, потому что грудная мышца, она прикрепляется таким образом, она заканчивается. Вот видите, это ее край естественный. Причем у каждого пациента, у каждого человека, почему я говорю о таком великом разнообразии строений, у каждого человека мышца грудная, большая грудная, под которую мы чаще всего устанавливаем имплант, она заканчивается на своем уровне. Это может быть здесь, это может быть гораздо выше. И даже если ее не перерезать, нужно понимать, что нижняя часть импланта, она располагается непосредственно под железой. Соответственно, если железа очень маленькая, или если мы опускаем имплант ниже вашей приводной складки, где уже железы нет как таковой, то вот в этой зоне, в боковой и нижней латеральной, как мы говорим, это наиболее прощупываемая часть импланта. Поэтому самые частые жалобы или даже просто вопросы обеспокоенных пациентов: доктор, а почему я внизу и сбоку чувствую имплант, все ли в порядке? Все в порядке, это просто особенность данной операции. Это просто нужно понимать, один раз понять этот эффект, чтобы не пугаться. Дальше, что бы мне хотелось вам рассказать, это как же, собственно, откуда мы ставим имплант. Для того, чтобы поставить имплант, нам нужно где-то сделать разрез. Мы не можем, соответственно, усилием мысли имплант каким-то образом установить под вашу ткань. И очень часто я сталкиваюсь с тем, что мои пациенты путают слой и доступ. То есть очень часто меня пациенты спрашивают: доктор, а вот вы, я смотрю, часто ставите разрезом по ореолу, то есть вы ставите под железу. Это не имеет никакой связи абсолютно, то есть доступы и слой установки – это разные абсолютно вещи. Я могу поставить под мышцу любым из этих разрезов, соответственно, любым из этих разрезов могу поставить под железу. Итак, давайте знакомиться, какие существуют доступы. Есть доступ, мой самый любимый, забегу вперед, это разрез по ореоле. Здесь у нас схематично изображен разрез как по нижнему краю ореолы, но в некоторых ситуациях я очень люблю пользоваться разрезом по верхнему краю ореолы, иногда даже по боковому краю. Все это индивидуально, зависит от конкретного случая, но пациентам я всегда объясняю, почему я выбираю ту или иную тактику, почему я ее рекомендую. Есть подгрудный разрез, тоже очень популярный, тоже, я его тоже весьма-весьма люблю, он имеет свое применение тоже в большом числе случаев. И есть третий разрез, сразу скажу, я им принципиально никогда не пользуюсь, это разрез подмышечной впадине. Я считаю, что число возможных осложнений как со здоровьем, так и эстетических, оно перевешивает тот мнимый косметический эффект, потому что, на мой взгляд, разрез подмышечной впадины это не настолько незаметно, на мой взгляд, потому что подмышечные впадины, они достаточно часто, чаще, чем нам кажется, подвергаются, скажем так, всеобщему обозрению. Тем не менее, это исключительно мое мнение, и многие хирурги успешно оперируют с таким разрезом, и я не имею ничего против.
Главное, чтобы метод работал в руках конкретного хирурга. Что я еще хотела вам важного сказать? По поводу безопасности. Я немного забегаю вперед, я еще обязательно расскажу про кормление. Это одна из наших сегодня важнейших тем, которую мы должны обсудить. Очень необычно смотреть в камеру телефона, для меня первый раз. Ну ладно, хорошо. Я подробно расскажу про влияние разрезов на грудное вскармливание, но по безопасности самым безопасным считается разрез по подгрудной складке. Тем не менее, чисто косметически он немного пошире должен быть, вы это видите, потому что разрез располагается внизу кармана, то есть карман он располагается условно вот так, и, соответственно, для того, чтобы я могла везде безопасным образом достать, все, что мне надо сделать, сформировать карман, проверить его, остановить кровотечение в случае необходимости. Соответственно, мне разрез нужен побольше. Здесь он все-таки достаточно большой, обычно мы пользуемся таким 3-4 сантиметра у нас разрез получается, он немного более заметен, безусловно, чем разрез по ореоле. По ореоле разрез может быть довольно небольшим. Конечно, это зависит от объема импланта, от размера самой ореолы, но в подавляющем большинстве случаев этот метод можно применить практически у каждого пациента. Тем не менее, за счет того, что разрез располагается посередине молочной железы, в этом случае мы наносим на железу небольшую травму. Очень маленькую травму, она располагается вот здесь, есть примерно сантиметр железы, мы, безусловно, травмируем для того, чтобы проникнуть под мышцу. Дальше мы достигаем мышцы, железу уже не трогаем, работаем под мышцей, отслаиваем мышцу, делаем там карман, устанавливаем имплант. В этом случае железа практически или полностью не затрагивается, соответственно, рисков возникновения каких-либо осложнений меньше. Тем не менее, несмотря на все, что я сказала, число осложнений, которые я вижу и через этот разрез, ничтожно мало. Поэтому я могу, как я вам сейчас это рассказываю это пациентам, я могу спокойно выбирать любой из этих разрезов. Итак, перейдем к одному из самых часто задаваемых вопросов и пациентами, и вопросов, которые я наблюдала у себя в Instagram. Итак, первый вопрос: можно ли кормить после увеличения груди? Опять же, вернемся к этой картине, вернемся к анатомии, чтобы понять, какие могут быть проблемы и почему. Забегая вперед, у подавляющего числа пациентов из того, что я наблюдаю, все-таки проблем, связанных непосредственно с установкой импланта, нет. При этом, скорее всего, потому что мы этот вопрос еще изучаем, разрез не влияет каким-то образом на нарушение грудного вскармливания, если не возникает каких-либо осложнений. Еще раз вспомним эту картину в разрезе. То есть, если мы выполняем разрез здесь, то возможно, что вероятности нарушения грудного вскармливания чуть меньше, но опять же это очень условно. Второй момент, то есть разрез по нижнему краю ореолы, он приходится вот в этой зоне. И мы немного максимально щадяще травмируем вот эту маленькую зону вашей железы, соответственно, основной проток открывается вот здесь. Видите, как далеко мы идем от этого протока, мы его ни в коем случае не задеваем, небольшой ребец образуется здесь, вся остальная часть вашей железы абсолютно спокойно лактирует. Плюс проблемы с лактацией, они возникают и сами по себе, поэтому этот вопрос очень тяжело изучать. Представьте, то есть какое количество женщин на данный момент кормят после операции. И всегда, к сожалению, есть процент осложнений, когда лактация не происходит или нарушается, возникает лактостаз, поэтому очень трудно оценить, связано ли это с операцией или нет. Но по моему опыту очень большое число пациентов после мамопластики спокойно занимаются грудным вскармливанием без нарушений. И вот тому подтверждение, надеюсь, вы это видите, это один из моих постов в Instagram, это настоящая реальная пациентка, я ей безумно благодарна, я всегда очень радуюсь, когда мои пациенты делятся своими результатами, честно, откровенно, с людьми, которые размышляют об операции, это очень здорово, и я не всегда ожидаю, что это будет исключительно положительный опыт, это может быть любой опыт, потому что операция – это серьезное решение, и относиться к этому надо таким образом, все взвешивать. Итак, о приятном.
Здесь моя пациентка поделилась своими впечатлениями. Как вы видите, она совершенно спокойно кормила, никаких проблем у нее не возникало. Ну а теперь насущный вопрос: меняется ли грудь после родов и кормления? И да, и нет. Все как всегда, посередине. Вот здесь такая замечательная картинка, которая позволяет схематично рассказать вам обо всех проблемах, которым нам, бедным, придется сталкиваться после такого прекрасного явления, как рождение детей. Импланты на это практически не влияют, что самое интересное. То есть может возникнуть асимметрия в зависимости от того, какой частотой вы кормили, какой грудью, или вне зависимости от этого она может возникнуть. Она была всегда, скорее всего, но часто усугубляется, безусловно, после кормления. Грудь может провиснуть, ваши ореолы могут расшириться, не сократиться. В любом случае, нужно всегда выжидать 6 месяцев после окончания кормления, или, если нет кормления, 6 месяцев после родов, прежде чем задумываться об операции и обращаться на консультацию к пластическому хирургу. Опять же, подчеркну, что имплант на это не влияет. То есть он стоит под мышцей, и он, если нет никаких осложнений, никуда не смещается. То есть вот все вот это возникает вне зависимости от импланта. То есть если возникает птоз, то есть опущение ваших тканей, вашей железы, это происходит над имплантом. И, соответственно, если через полгода после операции не произошло достаточного сокращения ваших тканей, в таком случае мы выполняем подтяжку прямо над имплантом, только работаем с кожей. Как часто грудь меняется, как часто не меняется. Это, на самом деле, абсолютно непредсказуемо, зависит от огромного количества факторов, наследственность, возраст, прочие истории. Но в моем опыте, опять же, я ни в коем случае не пропагандирую установку имплантов, мы об этом попозже поговорим. На мой взгляд, конечно же, за счет того, что есть какой-то объем, есть небольшая поддержка, все-таки с имплантом чуть-чуть, даже если возникает птоз, грудь смотрится немного аккуратнее. Но это тоже не попытка вас уговорить на импланты ни в коем случае. Теперь еще один самый частый, самый важный вопрос – это можно ли мне делать операцию, если я не рожала? Вот такая вот удобная схема, которой можно пользоваться всем, ответить на вопрос, когда я бы хотела стать мамой. Если беременность планируется просто теоретически, то есть, да, я хочу быть мамой, но я не знаю, когда, мы с супругом, с партнером еще не знаем, или у меня нет пока партнера, тогда ответ может быть положительным, включая все остальные моменты. Если же вы занимаетесь планированием беременности сейчас или в ближайший год, казалось бы, довольно очевидный момент, но очень много пациентов приходят на операцию и сильно удивляются, и слава богу, что они это в принципе упоминают, сильно удивляются, что я не разрешаю им делать операцию, если они сейчас занимаются планированием беременности. Как ситуация обстоит на самом деле? Честно с вами поделюсь, что бывают случаи, когда пациент не запланирована, пациентка, после операции через месяц, через 2 наступала беременность. То есть это было не запланировано, естественно, мы не паниковали, мы спокойно наблюдали, и честно вам скажу, довольно часто происходит, почему-то, в чем дело, не знаю, но никаких проблем, то есть большего числа проблем не наблюдалось. Но, конечно же, для того, чтобы убедиться в стопроцентной безопасности, насколько это возможно, рекомендуется начинать планировать беременность через 6, а желательно через 12 месяцев после увеличения груди, в идеале. Здесь даже больше речь о том, что вы банально не успеете насладиться результатом. Те, кто проходил через беременность, прекрасно понимают, что происходит с грудью в это время, то есть она значительно увеличивается, а все это немного некомфортно может быть. Поэтому, если вы непосредственно перед этим увеличили грудь, у вас минимум 6 месяцев уйдет на то, чтобы получился красивый результат, и, соответственно, беременность все это снивелирует. И учитывая то, что велик шанс, что после беременности, после родов и кормления грудь может значительно измениться, абсолютно не имеет смысла, на мой взгляд, делать операцию до, даже если все будет безопасно для вас и для ребенка. И еще один момент, который я не успела
добавить свои слайды. Это редкий вопрос, как ни странно, но влияет ли силиконовый имплант, то есть силикон, попадает ли он в грудное молоко, влияет ли он на вскармливание, соответственно, на безопасность малыша. Сейчас установлено, проводились такие исследования, они все доступны на FDA. Я вам обязательно дам ссылку на FDA, то есть я всегда призываю пациентов, людей никогда не доверять, просто на 100% не доверять словам человека, любого, даже эксперта. Пожалуйста, всегда перепроверяйте, особенно когда это касается вашего здоровья. То есть не надо хватать какое-то питание другого человека, бежать за таким же кремом, все перепроверяйте. И я вас снабжу, то есть все, что я буду говорить, я буду подтверждать. К сожалению, единственный момент, что для того, чтобы быть подкованным и знать, что происходит, нужен английский язык. Очень нужен английский язык. Сейчас замечательное время для того, чтобы, возможно, если вы это еще не успели сделать, сесть и освоить его. Очень большое количество бесплатных ресурсов для этого существует. Соответственно, вернемся к нашей беседе. После нашей лекции я обязательно опубликую ресурсы, где это все можно будет посмотреть просто на английском языке. Итак, было проведено исследование, они все еще проводятся, это направление относительно новое для хирургии, в принципе, установка имплантов. И сейчас считается мировым сообществом, что силикон либо в недостаточном количестве частицы, либо не попадает в грудное молоко, поэтому может считаться безопасным для процесса вскармливания. И о самом насущном, это третья большая тема, которую я сегодня коснусь. Дальше, я не рассказала, что будет дальше, прежде чем мы накинемся на эту тему. Дальше мы проведем разбор фотографий, которые мне прислали. Я выбрала один случай, чтобы не перегружать немного лекцию, чтобы мне не устать, да, зачем это надо, чтобы все было приятно и вам было интересно. Я разберу один случай сегодня по мамопластике, поскольку это самая популярная у меня процедура. И дальше я оставлю хотя бы 5-10 минут на то, чтобы вы забросали меня вопросами, будем их подробно обсуждать. У меня есть примерно 1 час, когда мои мужчины гуляют, и в доме тихо. Хорошо. Итак, безопасны ли импланты? Это самое главное, что я хотела бы, чтобы вы усвоили за время этой лекции. То есть, если это единственное, что вы запомните, уже хорошо. Не существует идеального импланта. Нет. Не существует стопроцентной безопасной операции. Когда вы решаетесь на операцию, нужно всегда понимать, что в любом случае, даже самой простой операции, даже по операции по вросшему ногтю, всегда есть очень маленький, но риск. Давайте разбираться. Рисков очень много, осложнений много. К счастью, они редко встречаются относительно всех операций, их мало. Но самих типов, разновидностей и осложнений довольно много. И их тем более никак не вместить в одну презентацию, поэтому это может быть и хорошо, пусть у нас будет с вами серия таких встреч и бесед. Первое, с чего мы начнем, это очень важно. Нужно ли менять импланты или результат пожизненный? Честно вам скажу, что в самом начале моей карьеры, 8 лет назад, 10, я свято верила, что мы все в это верили, что результат может быть пожизненным, потому что производители имплантов громко об этом сообщали, начали быть очень популярными силиконовые импланты в России, соответственно, часто, особенно в Штатах, там до сих пор применяются импланты, наполняемые физраствором, которые, естественно, не постоянные. Мы думали, часто предполагали, что, возможно, имплант не нужно будет менять. Но сейчас ситуация изменилась, нам уже доступны какие-то результаты, и совершенно понятно, что, внимание, импланты не являются пожизненным, не устанавливаются пожизненно. Скорее всего, в течение жизни потребуется какая-то повторная операция. Однако, очень важная ремарка. Нет такого на сегодняшний день с современными имплантами, что вам нужно обязательно, скажем, раз в 5 лет, раз в 10 лет приходить и менять импланты. Такого нет. Если вы проходите все необходимые исследования, мы это поговорим об этом еще, и чувствуете себя хорошо, посещаете пластического хирурга тогда, когда он вам это говорит ответственно, и у вас все в порядке, эстетических нарушений нет, менять имплант не нужно, за ним нужно просто наблюдать. Что-то я еще хотела вам сказать, ну ладно, вспомню. Это
те вопросы, которые я в ближайшее время хочу с вами обсудить. К сожалению, все мы сегодня тоже не успеем. Я поговорю про разрыв импланта. Тем паче, что у нас эта ситуация не так давно обсуждалась довольно громко, кто знает, тот поймет, среди некоторых инстаграм-знаменитостей. Я думаю, не нужно упоминать имена, опять же, кто знает, тот поймет. Первое, что бы я хотела сказать, освещая эту ситуацию, мне бы очень хотелось, чтобы у всех, кто попал в такую ситуацию, все было хорошо, и со здоровьем, и с моральным фоном, с настроением. Это самое-самое главное. Но опять же, есть, как у меня, как у профессионала, есть некоторые вопросы к этой ситуации, которые мне не совсем понятны, потому что, давайте разбираться. Начнем с факт-чек про разрыв имплантов. Взрываются ли импланты в самолете? Это до сих пор довольно частый вопрос. И я хочу продемонстрировать вам это забавное видео, которое я случайно нашла, когда готовилась к лекции. Снято оно, наверное, лет 6-7 назад. После этого было очень много более качественных видео, поэтому не судите строго. Давайте немного развлечемся. Вы все еще думаете, что импланты взрываются в самолетах? Можно видеть мои старые номера. Гениально совершенно. Да? Какая кинематография, да? Ну что ж, как вы видите, с имплантом ничего не произошло. Хронометраж тогда был 15 секунд, поэтому невозможно было это сделать без стоп-кадров. Дальше, к чему я это все говорю? Что имплант, перейду вот к этому слайду сначала поговорим. Имплант, безусловно, его целостность может нарушиться. Бывает это все-таки довольно редко, и возможность нарушения целостности импланта, она возрастает с временем ношения имплантов. Чем больше вы его носите, чем больше проходит времени, тем, соответственно, больше риск того, что возникает нарушение целостности импланта. Какие могут быть причины? Здесь еще какая проблема? Она заключается в том, что на рынке появляются все новые и новые импланты с улучшенной формулой, лучшего качества. Поэтому вся проблема в том, когда мы говорим о пожизненном результате, скорее о том, что нельзя об этом говорить, потому что максимальное время существования современных имплантов – это около 10 лет, то есть некоторых компаний. Очень часто применяемые это и 5 лет, и даже меньше. Соответственно, как можно говорить о пожизненном результате, если, соответственно, мы не знаем, что конкретно с этим имплантом будет через 5 или через 10 лет. По причинам. Про время ношения мы поговорили. Опять же, это бывает довольно редко, разрыв импланта, еще раз оговорюсь. То есть то, что мы наблюдаем, по крайней мере, первые 5 лет, даже 10 лет, бывает весьма-весьма редко, в процентальном соотношении. Это могут спровоцировать травмы, это может спровоцировать капсулярные контрактуры, прошу прощения. Мы попозже поговорим, что это такое, но в двух словах, это когда ваша собственная капсула, которая образуется вокруг импланта, она начинает имплант очень сильно сдавливать, и, соответственно, это может привести к его травме. И в некоторых ситуациях это, возможно, травма непосредственно в момент установки или при использовании доступов, которые не одобрены FDA. Например, это доступ через пупок, к счастью, уже никто его не использует, тем не менее. Вернемся к предыдущему слайду, какие бывают разрывы и почему так важно обследоваться. Разрывы бывают двух типов, то есть далеко не всегда мы можем этот разрыв визуально увидеть. У некоторых пациентов случается так называемый silent rupture, это когда разрыв видно исключительно на УЗИ, на МРТ. Обращаю ваше внимание, что УЗИ не является достаточным для постановки диагноза разрыв импланта. То есть если у нас есть подозрение на УЗИ, пациент отправляется на МРТ с контрастированием, и только тогда мы можем позволить себе ревизию, то есть повторную операцию. И есть вторая ситуация, это когда мы видим визуально, что грудь меняется. Меняется форма, меняется грудь на ощупь, могут быть неприятные, болезненные, странные ощущения. Эта ситуация не ургентная, что самое важное. То есть, да, нам нужно как можно скорее, речь даже может быть о неделях, справиться с этой ситуацией, убрать импланты, поставить новый имплант или, соответственно, если пациент пожелает, просто удалить имплант. Но очень важно понимать, что при разрыве импланта гель никуда не мигрирует.
Он остается в пределах капсулы, максимум при самой редкой ситуации, при тяжелой травме он может находиться просто под молочной железой вне капсулы. Но гель современных имплантов не может мигрировать по телу. Вот почему, возвращаясь к ситуации, обсуждаемой в медиа, почему у любого пластического хирурга вопросы к такой ситуации. Что же произошло, как же так могло случиться? Может быть, там что-то было другое. Вот здесь, опять же, небольшая иллюстрация, которую я снимала много лет назад. Что будет, если разрезать имплант? То есть видно, да, что гель никуда не вытек, он вязкий. Понятное дело, что когда имплант устанавливается, все-таки здесь комнатная температура, в нашем организме температура тела другая, соответственно, гель подвергается более повышенным температурам. Тем не менее, все равно гель довольно вязкий. Давайте посмотрим еще одно видео, чтобы вы убедились. Я пытаюсь его вытрясти. Вот, очень стараюсь, как вы видите, не получается. Соответственно, опять же, хирургия – это не математика. Мы никогда ничего не знаем на 100%, и никогда ни один хирург не имеет права говорить вам что-либо на 100% из серии «все будет классно», «все будет хорошо», и в том числе, что гель 100% никуда не мигрирует. Но вы сами видели, что вероятность просто ничтожно мала. Соответственно, учитывая все вышесказанное, безусловно, имплант с разрывом надо менять. Чем быстрее, тем лучше, но это не значит, что вам надо абсолютно вот прямо сейчас все бросить, бежать, вызывать скорую помощь, непонятно где, доставать имплант. Все это можно спокойно спланировать и подготовиться. Дальше. Финализируя нашу беседу, самое главное, пожалуйста, помните об этом, что, во-первых, для диагностики не только разрыва, но в принципе, чтобы вы чувствовали себя в безопасности после установки имплантов, нужно обязательно проводить все необходимые назначенные доктором обследования. Опять же, на сайте FDA все это можно найти. Первые 3 года допустимо выполнение УЗИ молочных желез. Почему? Потому что чем больше проходит лет после установки имплантов, тем выше риск возникновения тех или иных осложнений, которых мы боимся. Соответственно, для того, чтобы их выявить, с 4-го года FDA рекомендует переходить на МРТ с контрастом. Это, безусловно, сложнее, чем УЗИ, это меньше мест предоставляет такую услугу, но оно того стоит. Итак, ежегодное обследование, первые 3 года УЗИ, с 4-го года МРТ с контрастированием. Очень важно, чтобы специалист был знающий, я знаю, это довольно трудно найти все. Часто наших пациентов запугивают, говорят им то, чего нет, это тоже большая проблема. Но, к счастью, специалисты начинают образовываться в диагностике, и с каждым разом ответы, обследования, заключения приходят все более и более грамотно. Это здорово. Обследоваться необходимо 1 раз в 9-12 месяцев минимум. Если вы будете делать раз в полгода, великолепно. 9-12 месяцев 1 раз – обязательное условие, без которого я ни в коем случае не рекомендую, в принципе, обращаться к пластической хирургии, к установке импланта. Ну и теперь перейдем к самому интересному. Я пока не выработала для себя, как конкретно я буду проводить эту консультацию, поэтому сейчас проведу ее примерно так, как если бы я общалась по скайпу со своим пациентом, а дальше, может быть, я смогу сделать это поинтереснее. Итак, во-первых, я хочу поблагодарить пациентку, которая согласилась предоставить нам эти фотографии. Это очень здорово, чтобы вы видели, как это все проходит, и как я объясняю, и как мы приходим к какому-то результату. Итак, давайте я зачитаю на случай, если не видно, может быть, буквы мелкие. Это все скриншоты из Инстаграм. Пациентка хотела бы иметь более подтянутую грудь, более стоячую грудь. Размер имеет место быть, гравитацию не обмануть, и грудь висит. Вот она проблема. Беременности не было у пациента, важный момент, и пациентка боится, что все может усугубиться. Очень логично. Но при имплантах, как говорит пациентка, размер увеличится, и пациентка этого бы не хотела. Соответственно, пациентка также жалуется на зону подмышек. Видно только правую, и здесь, скорее всего, это связано с тем, что пациентка фотографировала себя правой рукой, да, поэтому складочку не видно. Видите, вот эта вот зона в подмышечной части, такая ловушка, она некрасиво выделяется, пациентке это не нравится. Что можно сделать?
Давайте вместе думать. На что я обращу ваше внимание? Здесь очень трудно оценивать, потому что мы не видим, как пациентка стоит ровно, плюс она фотографирует себя с одной поднятой рукой. Но когда пациент стоит передо мной, лично, я его осматриваю абсолютно со всех сторон, абсолютно, это долгая история. Мне необходимо понять, иметь полную картину строения вашей грудной клетки, вашей железы, абсолютно всего, что можно увидеть глазами, что может нам предсказать будущий результат и постараться получить наиболее красивый, достойный результат в будущем. Итак, мы смотрим, что мы видим. Обратите внимание, правая железа у нас немного больше, немного ниже, если провести черту. Опять же, мы не знаем, ровно ли стоит девушка, может быть, вживую это не так ярко выражено. Соответственно, это одно из направлений, которое нам обязательно нужно будет учитывать. Безусловно, грудь позирована. Девушка в профиль. Обратите внимание, девушка, скорее всего, фотографирует себя вот этой рукой, да, вот таким вот образом, всем знакомо. Соответственно, возможно, что железа немного приподнятая, и на самом деле она опущена чуть-чуть вниз, а может быть и нет. Но что такое птоз? Птоз – это опущение вашей молочной железы, соответственно, ниже складки. И степень птоза оценивается по величине опущения под вашей складки вашей железы. Соответственно, здесь довольно ярко выраженный птоз, вот она складка, а вот где наша железа. То есть большая часть железы благополучно ушла под складку, и, конечно же, эту ситуацию нужно и можно исправлять, делать лучше. Что мы можем порекомендовать данной пациентке? Ах да, еще одно направление, очень важное. На самом деле это проводится автоматом при любой подтяжке, но пациентам это непонятно до консультации, поэтому я отдельно это проговорю. Необходимо уменьшить ореолы, да, они довольно сильно расширились, что автоматически будет проведено при подтяжке. Какая здесь нужна подтяжка? Многим уже подкованным совершенно очевидно, что без якорной подтяжки здесь никак не обойтись. Что такое якорная подтяжка? Я не знаю, вы меня увидите или нет, но мне уже трудно дотягиваться, поэтому я встану и буду демонстрировать. Якорная подтяжка – это когда разрез идет вокруг ореолы, соответственно, ореола уменьшается, переносится на новое место. Мы делаем ореолу маленькой, аккуратной, впоследствии она немного имеет тенденцию к расширению, поэтому изначально мы делаем ее немного меньше, чем хотим получить. Соответственно, ореолу мы предполагаем расположить примерно в идеале посередине или чуть выше середины, чтобы у нас получилась вот эта вожделенная форма, да, кокетливая. Соответственно, разрез идет вокруг всей ореолы. Вертикальная порция, которая наибольшим образом беспокоит всех пациентов, я это прекрасно понимаю, и подгрудная. Поэтому якорь, потому что в форме якорь. Придется чистить потом экран. Но ничего. Соответственно, только при помощи этой процедуры мы убираем лишнюю растянутую кожу и все это дело стягиваем. Без этого невозможно получить какой-либо существенный результат. И если даже предположить, что эта пациентка хотела бы импланты, не хотела бы подтяжку, такое бывает очень часто. Часто почему-то пациенты думают, что только имплант в этой ситуации справится. Это не так. Все, что сделает имплант, это представим, то есть имплант, он станет вот так. То есть вот эта вот вся красота будет висеть над вашим имплантом, и все, что вы получите, это просто увеличение, то есть еще дополнительный размер. Но ни в коем случае вы не получите эстетику. Итак, можно ли в данной ситуации получить какой-то приемлемый результат без имплантов, как попросила нас пациентка? Безусловно, можно. У пациентки очень хороший объем, очень хорошее распределение железы. Такое бывает довольно редко при необходимости якорных подтяжек. Что очень важно понимать, что после якорной подтяжки ни при каких методах, что бы ни говорили, к сожалению, в долгосрочной перспективе, через 6-12 месяцев после операции, после любой методики, что бы мы ни делали, вот эта зона останется неизменной. То есть, чтобы понять, какой получится результат после якорной подтяжки, я всегда рекомендую пациентам делать следующее. Простите меня ради бога, что я хватаюсь. То есть нижняя часть никак не изменится. Прошу прощения, наоборот. Нижняя часть полностью поменяется. Мы ее подтянем, она сократится, будет красивая. А верх, вот он верх, вот эта часть, она никаким образом не поменяется.
Для того, чтобы достичь наполнения в верхнем полюсе, вот в этой части, избавиться вот от этого небольшого момента, здесь необходимо выполнение установки имплантов. Даже самого маленького, даже если вы не хотите в целом увеличения, а просто для вас принципиально важно, чтобы вот эта зона наполнилась, тогда долгосрочно, тогда нужно, к сожалению, ставить имплант, по-другому мы пока не научились. Про липофилинг, который мы обязательно в последующем подробно очень обсудим, он тоже эту проблему не решает, потому что жир, его нельзя распределить таким образом, чтобы он не стекал и оставался в нужной зоне. То есть липофилинг, к сожалению, тоже не даст хорошего увеличения в верхней половине вашей груди. Здесь все понятно, поэтому это первое, с чего я начинаю, когда пациент говорит о том, что он хочет сделать только подтяжку и не хочет устанавливать импланты. То есть если для пациента вот такой вид груди, а здесь все довольно приемлемо, обратите внимание, здесь все очень симпатично, вполне можно себе позволить. Если это для него приемлемо, тогда мы можем и будем идти таким путем наиболее безопасным. Безусловно, чем меньше вмешательства, тем меньше риски, а нам это очень-очень на руку. Итак, мы здесь вполне можем выполнить якорную подтяжку. Я более подробно про швы, про якорную подтяжку расскажу в последующем. Обычно, конечно же, на самой консультации, даже онлайн, я этого всего касаюсь, подробно объясняю про качество швов, потому что всех, безусловно, беспокоит больше всего вертикальная порция, оно и понятно. Ну, в двух словах расскажу про реабилитацию после якорной подтяжки. Она довольно-таки просто протекает. И пациент чувствует себя приемлемо, в отличие от имплантов. Импланты дают довольно серьезную болезненность при установке под мышцу. Здесь у нас может немного поныть, но на этом все. То есть где-то через 3 недели можно заниматься спортом, если нет никаких осложнений, со швами все в порядке, то есть швы зажили, можно заниматься. До этого можно ходить сколько угодно, обязательно нужно ходить, двигаться как можно быстрее после операции в любом случае. И можно, делать легкие нагрузки, которые не вызывают интенсивного потоотделения. То есть можно, например, потянуться спокойно, какие-то легкие упражнения с йоги можно попробовать поделать без сильного упора на руки, что нельзя делать ни в коем случае при установке имплантов в первое время. Вот, в принципе, все, что я могу пока что сказать по этому поводу, по поводу этой операции. Последнее, что бы мне хотелось бы подчеркнуть, что, к сожалению, иногда такие операции могут привести к неуспешному результату. Почему? Виноват ли хирург? Давайте разбираться. Дело в том, что на сегодняшний день, к великому сожалению, мы мало что можем поделать, кроме как удалить кожу, которая растянулась. На сегодняшний день каким-то образом воздействовать на изменения кожи, которые привели к птозу, мы не можем. То есть кожа уже изменена. Она после операции тоже будет подвергаться абсолютно тем же факторам. То есть гравитационному птозу, грудь будет после операции снова опускаться. Это вопрос времени, это не постоянный результат. Через какое-то время его, скорее всего, придется повторить через 5, через 10 лет, иногда даже через 2 года. Существуют ситуации, когда пациент недоволен результатом, мы недовольны результатом вместе, уже даже в течение года после операции, к сожалению, такое может случиться. Почему? Потому что в любом случае мы сначала делаем операцию с гиперкоррекцией, то есть мы сначала все очень сильно перетягиваем, у нас грудь напряжена, как будто подмята. Для чего? Потому что если мы это натяжение не создадим, в течение года кожа будет неизбежно растягиваться, это норма. Соответственно, грудь будет проседать. И мы, ожидая этого, сначала делаем небольшую гиперкоррекцию, перетягиваем, соответственно. Мы ждем, что когда грудь опустится, все это будет выглядеть, как нам с вами нужно. Но рассчитать в каждом конкретном случае, насколько грудь просядет, в каком состоянии конкретно кожа, невозможно, в том числе невозможно 100% предугадать, какие будут швы. К сожалению, вот на сегодняшний день наши возможности, хоть и широки, но при этом ограничены. Ну что ж, спасибо за внимание. Мне было самой интересно. Надеюсь, вы меня видите, я здесь не просто стою. Я сейчас подойду к телефону, постараюсь его удобно установить, и мы с вами поболтаем, пока мои мужчины еще не вернулись.